Не, ребят, можете так не стоять, мне так неудобно. Я стесняюсь. Здравствуйте, меня зовут Саша Скай. И это мой байкчик. Рама у нас Фитком 2007 года. Очень старая, но нормально на ней можно кататься. То есть помятая чуть-чуть, вмятина. Ну, модернизированная, я спилил тут всякие эти фигурные для тормозов. Криво, ну ладно, болгарка была. Так, вилка у нас Prima Strand, заваренная. Заваренная хорошо, Тимуром заваренная, нормально. Бесплатно, тем более еще лучше. Руль Simple, Jet Set, 8,5. На грипсах Одиссей. У всех он грипс Одиссей постоянно. Пусть у меня Одиссей. Вынос Prima Annihilation. Хороший, очень мне нравится. Доволен я им. Прям хорошо купил. Наклеечки на выносе от Олега. От Олега. Лягушечка. Шатуны, Заброзы, Бичень. Поменялся грамотно с Мишей. Хорошо. Держит все нормально. На педали флай. Так. Сиденье у меня Simple. Пилотал. Нормально. Подсидел у меня. Подсидел я, у Дани забрал, короче. Пилотальный. Тоже нормально. Все держит. По колесам у меня. Колеса. На втулках Prima. Сзади микс, спереди N4. Обода Simple. Покрышки жирные. Animal. МТТ. Специально для рейл-райдов. Да, люблю рейл-райды. Ну, спицы комплектовые. Пэдди Prima. Стоят. Используется. Хавгарда, аномалия. Спереди, сзади. Что еще? Цепь говно, короче, Shadow, блядь, рвется постоянно. Даже не расклепывается, даже рвется. Ну, не знаю, держится. Звезда у меня. Аналог аналога Prima. Есть такие, да, аналог аналога. Морозовический делал. Ну так. Вроде все больше нечего сказать. Велик рабочий, нормально. Не легкий, не тяжелый, такой средний, килограмм 11. Вот. Так что хорошая рабочая тележка. Все, наверное. Или еще выебываться, блядь, велосипед.